Всем привет! Сегодня я расскажу вам про самый неудачный выпуск в истории Лесной Братвы. Все начиналось, как обычно. Идея, сценарий, выбор дня съемки. И вот он настал. Все уже с самого утра началось не очень удачно. Мне пришлось 2 раза ездить по маршруту дом-гараж, потому что я просто забыл написать список вещей, которые мне нужны. А его я забыл написать, потому что всю ночь думал над каким-то очень крутым сюжетным поворотом для этого видео. В общем, съездили мы за продуктами, поехали к Сашке на дачу и начали приготовление гуляша. Я нарезал овощи. Итак, как обычно, первым этапом у нас идет этап подготовки ингредиентов, поэтому сейчас мы нарежем лук и чеснок. Чеснок, кстати, на более-менее крупный, а лук на колечки можно нарезать. У нас, короче, дождик начинается, мы сейчас временно перемещаемся в укрытие, а потом продолжаем. И дал пару советов по тому, как правильно подготовить казан. Итак, сейчас происходит процесс прокаливания казана после зимы. Он после зимы был очень грязный и ржавый, потому что я его не подготовил. И сейчас надо его восстановить, немножко его качество. Вот сейчас мы прокаливаем соль. Покажи, пожалуйста. Вот. Чтобы убрать всю ржавчину, потому что соль работает как абразив. Вот мы сейчас немножко солью пофигачим. Все сотрется. И дальше мы смажем казан маслом, и он будет готов к работе. И далее приступил к жарке овощей и мяса. Итак, приступаем к прожарке лука и чеснока. Нам его сначала нужно поджарить на маслице, специи пока не добавляем, просто поджарим. Значит, маслица, казанчик, все разогретый, очень сильно уже разогретый, я даже обжечь успел. Маслицы не жалеем, главное, чтобы оно, конечно, брызгать не начало. И лучок с чесночком нам надо поджарить до золотистой корочки. Ну, или пока он не станет немного прозрачным. Будет нормально. Красота такая. Итак, лучок у нас готов. Он подрумянился, стал прозрачным. И мы его пока выкладываем в какую-либо емкость, потому что дальше мы будем жарить мясо. Итак, мясо мы будем использовать свиной гуляш. Вот такие вот кусочки. Можно взять, конечно, целый кусок свинины и его нарезать. Но удобнее взять уже нарезанную и не мучиться с этим. Дает в целом любой кусок свинины, но не берите сильно постный, иначе не получится вкусного гуляша. Жарим мясо до того момента, пока не образуется красивая румяная корочка. А далее добавим лук, специи и остальные ингредиенты. Пока все идет нормально. Итак, мясо у нас готово. Оно выделило все соки выпарились. Теперь нам мясо нужно будет достать и пожарить грибочки с корейской морковкой. Грибочки, они как дополнительный гарнир очень хорошо украсят вкус нашего финального блюда. А теперь один из немаловажных ингредиентов — это корейская морковка. Это некоторая фишка этого блюда, получается очень вкусно. Но мы еще в конце заценим. И также добавляем сюда томатную пасту. Это даст очень хороший вкус нашему блюду. Кисленький, томатный, просто песня. Когда мы жарим томатную пасту, из нее уходит бешеная кислота, которая вот как раз-таки многим не нравится, и горечь. И если вот пожарить ее как раз-таки в течение достаточного времени, то она перестает быть очень кислой и очень горькой. И теперь добавляем приправу, в которой у нас содержатся паприка, чеснок, черный перец и мука. Ну, здесь, конечно, еще кое-какие приправы есть, но в целом это базовый набор для того, чтобы приготовить вкусный гуляш. Ну и теперь можем добавлять то, что мы до этого пожарили. Это лук, чеснок и мясо. Теперь у меня доска с боевой отметкой. Далее я залил смесь из овощей, мяса и специй водой и оставил томиться. Итак, а теперь финальный этап приготовления нашего гуляша. Нужно добавить сюда водичку и просто ждать. Ждать долго и... Как можно ждать? Нет. Как можно дольше, да. Но желательно не добавлять сразу много холодной воды, потому что казан может треснуть. Вот, желательно добавлять ее постепенно. В тот момент, пока гуляш готовился, я планировал снять вступление и некоторые другие кадры. Но все наши планы обломал дождь. Он появился очень неожиданно, и мы с ребятами схватили все, что было у нас под рукой, а это, кстати говоря, был какой-то старый дождевик на Сашкиной даче, и решили идти спасать наш гуляш.
Этот дождевик мы натянули на свои головы и встали над мангалом. Дождь хлестал во все стороны, просто ужас, но зато теперь будет что вспомнить. Далее мы решили заменить нас чем-то вот из подручных средств и начали искать какие-то палки, лопаты, чтобы соорудить хоть какую-то конструкцию, которая будет держать этот плащ. К счастью, гуляш мы спасли, и когда дождь закончился, мы пошли его доделывать. К сожалению, дождь испортил все наши планы, но мы не сдаемся, как я вас учил, ребята. Мы соорудили вот такую прекрасную конструкцию, гуляшек готовится, мы довольны, но, к сожалению, основной сюжет видоса был сорван благодаря дождю, но ничего, мы не злимся, мы не отчаиваемся, и обязательно для вас что-то придумаю, например, сейчас. Опа! О чем мы здесь забыли? Правильно, сейчас будет небольшая благодарственная вставка. С момента выхода последнего видеоролика я решил зайти на Twitch и попросить стримеров посмотреть мой видеоролик про шашлык из курицы. Я ожидал того, что меня просто забанят, ну и на этом мои похождения закончатся. Но то, что произошло на самом деле, меня очень сильно удивило. Я получил огромное количество позитивных отзывов и рекомендаций по улучшению качества. Ребята подписывались сами и рекомендовали это делать другим. Спасибо. Вот они, слева направо. Милти Миле, Аквина, Злейкин, Кточка, Юлий Ач, Зоснка, Давид Динг и, конечно же, Пайтаннер. Мне правда было очень приятно услышать слова поддержки. Еще раз спасибо. Мне очень приятно. Ссылки на ребят в описании. Все они по-своему разные. Я думаю, вы найдете для себя что-то интересное. Подписывайтесь. Так, погода дала нам шанс доготовить наш гуляшек. Дровишки подкинули, все кипит, красота. Скоро будет готово, скоро будем пробовать. И в результате такой вот авантюры получился очень даже вкусный гуляш. Он всем понравился. Это вкусно, реально. Вон, сидят, хомячат, аж не разговаривают. На этом все. Спасибо, ребята, что досмотрели этот видеоролик. Немного не формат получился, но зато рассказал какую-то интересную историю. Кстати говоря, она еще раз доказывает тот факт, что не все всегда идет по плану, не все всегда получается. Но не стоит отчаиваться. Кстати говоря, следующий выпуск будет про что-то очень похмельное и где очень много ингредиентов. Всем пока! А сейчас небольшая пасхалка для тех, кто досмотрел до конца. Они реально самые лучшие.